показать вот такую вещицу. Leverman. Это американское производство. Вот можете разглядеть. Модель Rebar. А если быть точнее, это мультитул. Состоит он из чехла. Вот такой вот чехол, который можно крепить непосредственно на пояс. Инструкция довольно объемная, обширная по содержанию. Описывает, что для чего предназначено. Так, особые виды, критерии, прошу прощения, не критерии, а параметры. Вот она непосредственно наша Rebar. Есть Wave, Rev, Charge TTI, это со спалами титана, Sidekick, Wingman, Charge ALX, Charge AL, Knifeless Rebar. В данном случае у нас вот непосредственно Rebar идет. Ну и само собой сам мультитул. Вот такой вот инструментик. Довольно практичная, полезная вещь. Как и по хозяйству, так и для работы, так и для занятий по хобби какому-нибудь. Инструмент в прямом смысле мультитул. Это сталь. Довольно хорошая сталь. Здесь вот кайма идет специальная. Это предназначено для фиксации извлеченных инструментов. То есть они не соскочат, не слетят. Съем достаточно простой. Нажали, убралось. Сталь очень хорошая, прочная. Будет желание приобрести хороший нож, думаю, ваш выбор должен пасть именно вот на такую марку производителя. Ребята не первый год на рынке, умеют делать хорошие вещи, поэтому рекомендую. Средняя стоимость около 20-40 тысяч тенге. Ну а на этом всем спасибо. Всем пока.